Всем привет, ребят, с вами Сегодня я кручу рулетку, что у меня выпадет. Будет выбирать, что я буду строить. Чикенган. Так, монстры или ли? Что мне выпадет? Монстр. Дрон сначала монстра а потом лист построим, а потом сделаем историю, как маленький петух. Не, так, маленький петух, да. Лис там монстр и он убегает отсюда. Офлайн в режиме. СД можем все повторить. Давай дальше. В темноте сразу. Сразу в темноте будет ходить. Монстр торчит. Так, из чего мы сделаем монстра? Деревяшечки. Ноги деревянные будут. Но они замаскированные, как будто там залеза. А внутри будет у нас что-то там крепкое, что никого не будет. Зараз выберем, что. Что у нас сильная чикинган, Клетка там нам не требует. Давай хватить. Сразу кидать их будем. Давай тебя уже пучки сюда складываем мною. Блин. А что мне надо такой звук? Все, готова нога зробления. Так. Я, короче, ноги достроила, короче, обрезала видос. И вот уже ноги готовы мои. Теперь их потребно закрыть чем-то. Например, таким. вот, Уменьшить. Дай, так, минимум. Дай, минимум. А тут, короче, коробка вылезла. Ты не должна у нас вылезать. Ноги готовы. Этор будем Тиу строить. Так, тут у нас уже и до да Тио. Я вернусь, когда я дострою. А, ладно, пошутила. Так, пока строим Тиу. Так, тут уже у нас сюда руки. Пики, накачивать их треба. Ой, не то поставила. Вот так нам треба. Теперь у нас будет такая маленькая потемно история. Копчик посередине, монстр встретил, но его потом изъявили. Ладно. Или что? Его могут изъявить там. Или что? Я не знаю. Так, короче, все так, уходит. А це построїть шалю, шалю, головку, ротик і странно. Готово. Отак. Тепер так. Тепер строимо голову. Нам, коротше, його вирабонить треба. Так, уже так поставили, Что он меньше было. Так. Во, а внутри там будут всякие человечки, которые ходили там в страшный лес. И, и не увеличивать никак. теперь треба тут его... Вот, да, тут Вот у нас дальше идет ротик. А рот из чего будет сделан? Из этих боков можем сделать. Какие уменьшить меньше этих треба. Казалось, что вы 4.3.0 добавили обновление. Ротик. Потом я его еще увеличу, короче. Потом еще будет больше, так. так, вставим. тут маленькие отверстия будут. такой ротик. Тепер рот готов. А тепер можемо робити голову готово. Вот так. Очень страшный робим. Они будут из этих Р... розроб. Так, это я, короче, там что-то другое Да что такое. Я, я всегда на эту кнопку нажимаю. Каждый раз. Я даже не хочу на нее нажимать, но так теперь нажимаю. Все, на мне стоит. Хотя вот это я думаю, у меня. Кики уменьшить их треба. О, прям уже похоже, при похоже на монстра. А что такое вот так залышусь те и там что-то поставить внутри туалетная бумажка да. туалетная бумага готова еще пара секунд и готово готово монстр готов. Представляем моего монстрика. Вот так. Давай вот так. Давай дать его обиду. Давай чуть-чуть темноты добавим здесь. Два процента. Вот такой okay, у меня монстр вышел. Такой. Аллазим. Вот такой монстр, короче, у меня вышел. Осталось только дерево поставить. Как будто винные э, шелки или да, если не сразу ставим. А тут, короче, у нас тут грибы будут. Какой <бабляю> глубокий лист будет? Маленький ну, можем можно поставить. А, а вы не знаете, почему, где? Где 84-й номер? Я просто не знаю, где Вот так. Вот так вот поставим. Всякие деревья поставим. Бориску, например, там поставим. Ой, на то себе риска поставленная. Вот такой монстр. А угадайте, что там внутри будет. Короче, это там петух. Короче, я хочу открыть его чуть-чуть. Тут, короче, тут уже зев, там уже есть там три штуки. За месяц. Готова готово. Осталось эти грибы поставить. Мухомор обязательно. Кто знал, что это мухомор. Все, пора робить историю. Так. Осталось тут шкаф ставить Ему, короче, Петровки. Так, его мама сказала пойти по грибы. Короче, он взял э, зараз. корзинку и ей туда кинул. Чтобы было быстрее. Побежал. И подвелся наверх. Ой, <laughs> я тебя злим. А, спасите. Ааа. А. заберу. Ладно, пошутила. Это будет по А, не, она дальше не кидается. Попросила всего пару штучек взять. Да, раз придумаю, что мы можем. Зараз придумаю, что подходит для этого. М -м, я не знаю. Ладно, ничего. У него еще в кармане было, знаешь что, страшная игрушка. Давай. ведь ее не можно взять, той монстр. Все, сгинем. И вот они уже внутри. Спасите меня. Сейчас я вам внутри и надо его сохранить. Вот сервер хороший. Смотри. О, чем будем работать? Откуда? Я просто... Так, короче, Вин объяснил. Они уже подружились с этими. Его зовут, короче, Насвет. Я сейчас придумаю. Его зовут Никита. Его зовут... Ее зовут вот Ева. Его зовут Хулиган Свин. Этого. А этого просто кролик. А это моя игрушка. Сейчас будем О, я вылезла. Я вылезла. Я вылез. Я, я тоже вылез. Все. И побьем этого монстрика. Ладно, зараз э, этот сервер, назову его про. Готово, выходим. Готово. И зараз под этим роликом уже будем закинуть, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, всем пока. Том, зараз, достану. Так вот. Ладно, всем пока.